Знаете, два за раз простое питание Стосовно Роллс-Ройса, про які ви написали. Пожалуйста. Вы думаете, вы его продасте? Я его продам сто процентов, потому что у меня уже есть предложение. Просто, знаете, если бы это был мой личный, я вот сегодня то рассматривал, как это уже как, как собственность, условно говоря, там армии, да, или государства. Поэтому я торгуюсь за каждую копейку, э, потому что те средства, которые у меня есть и так. Ну, в моем распоряжении, я их и так трачу. А кто купит его? Ну, рынок а, же стоит, ну, автомобильный, нерухомость. Ну, поэтому, поэтому цена на него ниже рынка. Он в идеальном, я на нем практически не ездил, мне на нем было неудобно ездить, потому что я на нем пару раз когда-то выехал, еще давно. И когда люди начали его обступать и фотографировать, после этого я на нем практически не ездил. Вот, он там новая машина. Вот. И его купят, у меня уже сегодня есть предложение, просто я пытаюсь получить больше денег Потому что я понимаю, что за каждую тысячу долларов условного или 10 тысяч долларов, что можно на эти деньги приобрести и насколько это важно. Часть денег, я уже понимаю, что часть денег пойдет на поддержку раненых, которые лежат в в киевском госпитале, я их видел, был лично там сам и этими средствами будет распоряжаться Наталья Юсупова, ну это такая известный волонтер, которая она опекает именно э, киевский госпиталь. Я ей полностью доверяю, я ей сказал, что Наташ, первые 50 тысяч долларов ты получаешь, ты должна их распределить так, как ты считаешь нужным, я в этом вмешиваться не буду, потому что я ей доверяю. А на остальные деньги э, будут куплены необходимые вещи для подразделений, в том числе и для нашего, потому что мы сейчас возвращаемся через буквально несколько дней обратно, и я уже больше понимаю, что необходимо после того, как я побывал там, да, я, я знаю, что в первую очередь нужно купить. Я не буду все озвучивать, потому что все-таки это. Ну, Но вы озвучите, У нас нет обмежения по часу. Нет, нет я не с точки зрения безопасности, потому что я не, не, не хочу ага. сказать, какие у нас будут машины. Да, будет транспорт, потому что на транспорте нужно передвигаться. Нам нужны там, машины. Потому что там, в батальоне, там, когда я был, у них был старый, старый какой-то там внедорожник, разболюха, я вообще не понимаю, как она ездит. И старый автобус. И выезжать на какой-то вызов там, это ну, проблема. А если он сломался, то вообще невозможно выехать. Значит, нужен транспорт, нужны приборы ночного видения, потому что на блокпосту невозможно стоять, когда вокруг леса или там кукуруза выше тебя ростом, и ты не видишь, кто к тебе подходит. То есть эти ребята, которые там стоят вроде бы в тихих местах, на самом деле это очень непросто, когда вокруг, особенно ночью. И тепловизор, он позволяет видеть любое движение, то, которое ты так невооруженным глазом не увидишь. Коллиматоры, потому что многие вооружены там, автоматы там, и старые, и не пристреленные, их нужно уметь настроить, и это нужно делать для того чтобы хотя бы была какая то эффективность там, стрельбы и, и, и прицелы для винтовок, потому что с той стороны я знаю люди вооружены достаточно современным оружием. если э, боец наш может максимум поразить цель на 100 или на 200 метров, а против него снайпер, который там стреляет 600-800 или километр, то понятно, что у него шансов практически нет. Это все дорогостоящие вещи. 20 тысяч, 10 тысяч стоит э, коллиматор, прицел, я уже не говорю про современных там, винтовках, и, ну много и много бронежилеты, медицинские э, всякие вещи, которые необходимы, должны быть у каждого бойца с собой. Вот. Це все необходимо, це бездонная бочка. Поэтому это, это фактически, ну, как це бы, это капля в что Люди повинні понять, що сегодня для того, щоб щось отримати, то отказаться. Я ж запитую вас не тому, що це неможливо його продати. В принципі, є гроші у людей замовлення. Тут питання, ж воно. Э... знаете, и вопрос морали, а кто его купит? Вот сейчас, э, кто, претенду, кто может его купить не заради того, чтобы купить Rolls-Royce, а заради того, чтобы эти деньги пошли на армию, понимаете? Ну, к сожалению, пока э, такой, потому что это должен был бы быть открытый жест, да, и человек бы его купил, да, или там кто-то, там организация какая-то, или фирма, например, да, чисто символически. Вот. Пока таких нету, звонят люди, я пообещал конфиденциальность вот, разные варианты, ездите по доверенности, даже вплоть до того, что там частями деньги отдать. То есть я иду на все, мне главное, это общая цифра, которая я буду понимать, что там хотя бы там часть я получу сегодня, там часть там, через там, две недели или через месяц, на которую я могу рассчитывать, потому что для того, чтобы что-то купить, нужно это заказать, это бред берет время. И, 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 и поэтому я там особо не торгуюсь, то есть это, ну, машина продается ниже рыночной стоимости. thank you